Всем привет! Меня зовут пославская Наталья. Я лидер проекта Клуб успешного лидерства. Сегодня я выполняю задание своего наставника рассказать о пяти самых понравившихся товарах Джерелли. Она говорила это написать в текстовом, докумен... в текстовом варианте. А я решила, что и вам это будет полезно и запишу за одно видео. Еще одно задание выполню я. Мне было сложно убирать даже 10 товаров, не говоря уже про то, что 5, потому что легче сказать, который, описать товары, которые просто оправдали ожидания, чем э, перечислить всех, которые превзошли все мои ожидания. Первое средство это для ванных и туалетных комнат. Засип для ванных и туалетных комнат без фосфатики. Для меня он стал незаменимым в хозяйстве, потому что мы живем с родителями, и у нас ванная комната на три семьи. Ну и приходится часто убирать. А так как это часто, для меня это вредно будет, если это будет сильно большая химия. Я раньше покупала, чтобы эффективно очищать. Купала дорогие средства. Но все они очень прият... неприятный запах имели химический и были вредны для моего здоровья. После того, как я поубираю, мои дыхательные пульти становились очень восприимчивы к простудам. Я часто болела. А еще ним очень легко мыть. Вся суть того, что ты наносишь его, подождешь одну-две минуты и смывать. Второе средство это не просто одно какое-то средство, а целая линейка. Антиакне. <coughs> Ультра скраб у меня вот есть. черных цветов. Первая ступень очистки это нижнее молочко для очищения шкиры. И вторая ступень это тоник протезопальной идеи крем для жирной шкиры это пока еще не все которые я хочу я еще хочу ель купить, первую очистку чтобы у меня был, этот заканчивать уже вот. и ночной крем может быть куплю ну я решила чтобы у меня все время была эта вся линейка когда я его приобрела себе эти по очереди все средства я сказала, я нашла свою линейку. У меня жирная кожа, а черные пятнышки настолько, ну, так их много, что некоторые места темнее выглядят, чем все остальное лицо. И настолько жирная кожа и с пятнышками, что у меня прыщики появлялись. Я ничего не могла сделать, я перепробовала уже много всяких средств, даже линейку Mary Kay для жирной кожи пробовала, но она мне не подошла. Я не говорю, что она плохая фирма, ни в коем случае, всех, для всех кожи разные но средства нужны, всем разные, но просто она мне не подошла. Сейчас же я избавилась от всех проблем. Кожа стала однотонной, приятного матового цвета. И чем лучше э, уход за телом, за кожей, тем меньше я трачу декоративки, чтобы когда красиво выглядеть нужно. И после применения этих средств я выгляжу, как будто выхожу из дорогого салона красоты. Следующее это цикорий с черникой. Он уже закончился. Я еще потом буду покупать, но перед этим куплю као со сливками. Почему я выбрала это, хотя оно закончилось? Ну, показать. Потому что Именно благодаря этому напитку я отказалась от кофе. И раньше, ну, я не была кофеманкой. Я раньше просто не могла начать день, не выпив кофе. Обожаю кофе. Я пробовала до этого тоже перейти на другие напитки, подобные кофе. Цикурии, разные напитки, кофейные напитки. Но все они мне не были похожи на кофе. А вот только вот этот цикурий с черным ну, Сейчас черный цвет правильно, да не заменил полностью кофе следующее от усталости ног это я так его называли на самом деле у него название минера... минеральный гель для них с бишофитом саринижно. я уже это покупала раздаю всем уже еще раз покупать буду я почему его постоянно, ну, он постоянно у меня должен быть, потому что я много хожу на каблуках и вообще, если я целый день похожу, то мне никакое средство больше не помогало, как только вот это. На ночь помажешь, вотрешь на ночь и на утро просыпаешься. И ноги как пушиночки. Кажется, сейчас ничего. Следующее. Крем-магдаль. Крем-магдаль. Оно закончилось тоже у нас. Мы будем покупать в этом заказе обязательно. Почему тоже это нравится? Потому что это единственное мыло, которое совершенно никак не сушит руки. И он очень актуален для любой хозяйки в... на кухне. Потому что, когда готовишь кушать, постоянно надо... Постоянно надо мыть руки. Это гигиена. Я училась на повара, поэтому я знаю, насколько важна чистота на кухне. Надо постоянно почистил что-то, мыть руки. поубирал. а если еще одновременно убираешь вместе с готовкой, то, то вообще постоянно руки. Моешь. И вот от этого мыла такое впечатление, что оно не только просто моет, но еще ухаживает за руками. Обычно, если я целый день проведу за уборкой и готовкой, то у меня руки выглядели ужасно. Их приходилось потом недели две лечить кремами, чем-то такого. А сейчас это не проблема. Это все помогает. Еще могу перечислить другие продукты, которые я вошли в десятку, но я просто их решила на следующий раз оставить. Это дрожжи медовые. Это такие сладости вкусные и полезные. Средство для очищения грилей, я чистки грилей, я вам уже, я его не буду в следующий раз, я уже его описала, как я его применяла, не вижу смысла еще раз. Крем регенерирующий, это для всей семьи спасатель самый натуральный, первый необходимый, что должно быть во всей сем... в любой семье, любой суммой. у меня она постоянно в сумке я в дороге я вообще не представляю как можно без нее обходиться теперь мыло для интимной гиены. это будет целое видео посвященное этому средству чаи краса и лесовые ягоды а потом это стало женщинам ну там добавили наверное что-то Лисовые ягоды я не знаю состава, потому что когда я уже прошла в джерелью, его уже не было. Но я его пробовала в представительстве. И после этого я очень полюбила. Вот, кстати, после э, пробования дегустации в джерели, э, представительстве джерели, я вот это и полюбила шьет каву и чай рыншей. До скорых встреч!